Сейчас хочу показать вам важную и нужную вещь для вашего дома. Это ручной пылесос для удаления пылевого клеща от бренда Xiaomi. Он имеет мощный двигатель, также в прибор встроена ультрафиолетовая лампа, благодаря которой обеспечивается 99% стерилизации поверхности. Он очень легкий и удобен в использовании. Количество пыли, которое он собрал с 2 матрасов, повергло меня в шок.